Первый вопрос это то, что Горсовет, в частности управление ЖКХ города, совместно с предприятиями Технова и Облтеплокоммунэнерго, так и не решило вопрос о поверке домовых счетчиков, которые закончили свой период эксплуатации. Межповерочные периоды там 4 года, эти сроки прошли и остался вопрос открытым. Бросили это на людей, начались эти конфликты и люди платили больше, чем положено. Кроме того, в городе, я считаю, не налажено не налажена вообще экономия тепла, и этим управление ЖКХ надо заниматься в первую очередь. Я думаю, здесь причина кроется не в том, что нет денег там или еще что-то. Просто в городе как бы перепутаны отдельные понятия. То есть есть такое понятие, как производитель услуги, а есть такое, как постачальник услуги, поставщик услуги. И вот здесь нужно это дело разделить. То есть управление ЖКХ и ЖК в частности являются поставщиком услуги. А обтеплоком Энерго и ТЭЦ Черниговская» они являются производителем услуги. Если бы коммунальные предприятия ЖКХ были, поставляли эту услугу, как и положено, то они могли бы заняться экономией, а они в этом на сегодняшний день, к сожалению, не заинтересованы. То есть в ближайшее время, я думаю, на следующий год все-таки надо больше внимания уделить и предприятиям этим, и управлению ЖКХ программе учета тепла, в том числе и даже по квартирного учета тепла во многих домах, которые новые строятся. Без этого мы никуда не двинемся. Сегодня мы отапливаем, к сожалению, воздух протапливаем. Мы все видим то, что у нас теплотрассы эти от снега свободные, то есть можно теплицы ставить, выращивать огурцы зимой. Мы видим открытые окна опять-таки. Люди не могут закрыть у себя, перекрыть батареи, и платят бешеные деньги. К сожалению, правильно здесь было сказано представителем ОПТК ⁇ Энерго ⁇ что с апреля месяца повысилась цена на газ еще. К осени она еще может измениться в сторону увеличения. Поэтому нужно смотреть на будущее и за этот отопительный период в первую очередь заняться вопросами экономии все-таки. А так по качеству тепла в целом у населения, я думаю, претензий нет.